А следующее видео из Румынии от нашей землячки Оксаны Мыркус. 4 года назад девушка переехала из поселка Югдяк Усть-Коломского района Коми в один из городов Трансильвании Алба-Юлия. И сейчас рассказывает, какие меры принимают местные власти в условиях карантина. Возможно, их опыт будет полезен и нам. Вам еще покажу одну маленькую штучку. У нас именно в нашем подъезде сделали так, что дверь у нас постоянно открыта, чтобы люди поменьше трогали дверные ручки. Ну и также у нас введен комендантский час, то есть с 10 вечера до 6 утра вообще никто не может покидать свой дом. Месяц назад румынские власти ввели строгий карантин. На неопределенный срок закрыты все небольшие магазины, предприятия общепита и сервиса. Как и в России, работают лишь аптеки и крупные супермаркеты. К сожалению, выйти в город у меня не получится, поскольку везде у нас полиция и останавливает людей и проверяет, куда они идут. Если вы куда-то вышли без особой надобности, тогда штраф у нас, по-моему, около 300 тысяч рублей. Также здесь, как сделали в супермаркете, здесь у нас находятся те тележки, которые уже были использованы, а там находятся тележки, которые уже продезинфицировали. То есть берут тележки отсюда и на выходе ставят их сюда. Для русских сложность тут заключается в том, что здесь нет такого большого разнообразия еды. То есть если сейчас, я видела по новостям, в России все покупали гречку, ее трудно было найти, здесь же в любое время, даже не в карантин, эту гречку вообще не найти нигде. В первые недели каждый вечер все было полностью пусто, абсолютно еды не было, все скупали тоннами просто еду. Сейчас уже люди как-то поуспокоились, даже несмотря на то, что пика мы еще не достигли. Большинство ходит в масках, может быть 1-2 человека, которые будут ходить без масок. И обычно все ходят также в перчатках. На кассе у нас тоже наклеены такие наклеечки. Еще в этом супермаркете сделана вот такая вот зона, где ты сам платишь без контакта с кем-либо. Добавлю, в Румынии официально зарегистрировано уже 6663 случая инфицирования. Это меньше, чем в России, но вот число летальных исходов почти в 3 раза больше. Только накануне скончались 25 человек, у которых был подтвержден COVID-19.